Друзі, всім привіт! Мене звати Ярослав Ролач, я є e комерс підприємець із досвідом роботи в цій сфері вже 9 років. І на цьому каналі я ділюся своїм досвідом роботи в цьому бізнесі і також результатами своїх учнів у вигляді інтерв'ю. І сьогоднішнє відео це якраз інтерв'ю з моїм учнем із Чикаго. Макс зайняв у нас перше місце по сумі продажів на сьомому потоці і виграв ноутбук. І надіюсь, сьогодні він його покаже. За два місяці ведення магазину він зробив продажів на 9,5 доларів. І власне зайняв Перше місце на моїй навчальній програмі Freedom.com на сьомому потоці. Сьогодні ми в нього дізнаємося, що він продає, яка в нього маржинальність, скільки продажів він має на даний момент, і дізнаємося всі деталі, як, як він веде цей бізнес. Тому погнали дивитися. Так, Макс, привіт-привіт. Як справи? Так, привіт. Uh, все класно. класне. Uh, да, Зараз uh, роботи, ми настроємо закази. Всі здорово. Чукаю, хороша погода. Можливо, тебе <laughs> десь, може бути, буде якась речі зниками. Обов'язано, обязательно. Скажи трошки розкажи про себе. Де ти проживаєш, чим ти займаєшся, як ти взагалі потрапив на навчання? Давай по порядку, щоб люди розуміли з ким вони мають справу. Всі літа назад приїхав в Америку. вот, і наверное, через два роки почав свою кар'єру в IT, где сейчас вот, роботи. І... решил искать какой-то дополнительный доход, сделал такую диверсификацию доходов своего, вот, и в рекламе в Инстаграме увидел твои посты, как многие уже говорят, и, наверное, мне кажется, где-то около года наблюдал за тобой, потому что я, на самом деле, очень много курсов покупаю и покупал, и учусь, не знаю, два-три курса в год какие-то, особенно по части айтишки, Uh -huh. Вот, и не наблюдал. Вот, из опыта своего лучше сначала понаблюдать. Вот, и да, решил пойти на, на седьмой курс, на седьмой поток, был в мае. Вот, и не прогадал. На самом деле, наверное, только жалею того, что не взял, наверное, полный пакет, потому что осознал, что много чего упустил из того, что смог бы получить из полного пакета. Який ты пакет? Нагадай. У меня был средний, по-моему, 1500 1700 долларов. но надо было взять полный, потому что где-то на середине, где в конце курса, я уже понял, что, что я упустил. чебута Чи был ты взагалі раньше опыт в e-commerce в бизнесе? Нет, никакого не было. Я знал только про e-commerce, про Shopify, вот, что-то читал раньше, но так ничем не занимался, вот, так, чтобы детально и обучаться на каких-то курсах, поэтому это было в новинку все. Вот, и я думал, что на самом деле это будет намного сложнее. Чего было то страшно починать ицусвари. Я бы не сказал, что бы страшно было, наверное, скорее мне было интересно, и вот то, что нас ограничивали в уроках, вот, я такой думал, ну, блин, когда уже следующий урок, то есть я пересмотрел, не знаю, может, до дыры уже просто пересмотрел каждый урок, все попробовал, и, там, мы ночами вот смотрел после работы, сидел, и страшно не было, было интересно просто, и куда это приведет. Просто, uh -huh. вот, я вот уже, даже не было цели у меня зарабатывать в первое время, хотя я поняла, что каждый бизнес несет расходы на первое время, поэтому мне было просто интересно сработать. Нет, вот страшно не было совсем. Ну, не, не было в целях зарабатывать, но тем не менее, первое место занял и еще и ноутбук выиграл. <laughs> да, да, вот, то, наверное, я бы сказал, что я смотрел видео выпускников, uh -huh. вот, и там были их цифры. А на самом деле это тоже такая пасхалка, наверное, для других, кто в будущем будет учиться, что я ставил себе голову э, там, на обучение. Например, сначала, когда я пошел на обучение, у меня была цель отбить курс просто. Если получится отбить курс на курсе, это будет замечательно, это будет супер. Потом я такой видел, что он звучит лучше получается, я такой, ну, давайте попробуем цели, которые добились другие выпускники. Вот я поставил себе цель такую недостижимую, наверное, как мне казалось, но куда-то я с ней приду. Вот там девушка заработала, по-моему, 5,5 тысяч долларов по сумме, а другая заработала там по айтемам по-моему, что около 400 или... Нет, 300. Вот я поставил себе по айтему 300, там, чуть больше 300, и по э, сумме э, около 6 тысяч долларов. Угу. Uh -huh. В принципі, отримали на руки більше. Клас. Нагадаємо, э, ну, точніше, ти нагадай, скі, наскільки ти продав на той момент? Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, там щось близько 10 тисяч доларів було. Uh -huh. От, э, і по кількості, мабуть, близько 300 ну, було. Ну, це за два місяці з нуля це, це прям класний результат. Скажи, що ти продаєш в своєму магазині, якщо не секрет? Ну, yeah, от товари, все те, що я, я теж так говорив, десь, по-моєму, э, мені здається, я говорив це в чаті, де что все то, что есть на Printify у провайдеров, я стараюсь все продавать. Сейчас мы расширяем, там уже с девушкой моей план, уже 8 товаров типов товаров в магазине есть, и в новом магазине там около 6 сейчас пока что. Вот, Поэтому мы как это стараемся то, что есть на, на Printify, и также на курсе нам предлагали склад USA. Да. Мы потом хотим также уже планируем там расширяться, потому что есть товары, которые можно через склад продавать, это не по выгоде. И какая у тебя ниша? Да, это футболки, э, свитшоты, это бенчелари, э, ниша. Э, вот, Девишники, да, ну, там на самом деле почти, почти для всего продается, то есть там, и дни рождения, и какие-то там мероприятия происходящие, там, в жизни людей, семейные, э, вот, э, и кастом, то есть какие-то кастомные товары, человек может прийти к нам в свои фотографии, то, что он хочет сделать, там, или идеи, угу. вот, можно реализовать. Круто, круто. А еще? Те, що ти мені розказав перед началом інтерв'ю, що в тебе твоя дівчина теж створила свій магазин, да? розкажи трошки за те, за, як ти її зацікавив цим бізнесом, тяжело було б не зацікавитися, коли чоловік бачить такі результати, рядом з тобою, коли находяться 24 на 7, де з дому роботу, а от я нато ж дома роботу. и она слышит эти звуки там чечин Чи происходящего, вот, она там что, регулярно, регулярно происходит. И я там смотрю, какой и суммы растут, там 100-200 долларов, 300 долларов, были 400 долларов заказы были. И она такая, ну, наверное, я пересмотрю свое решение, наверное, надо попробовать, потому что у тоже получится. Вот. И сейчас, на самом деле, там магазин получается еще, даже, еще поинтереснее, чем у меня, ну, потому что я уже должен курирую, вот, и обучаю, и, так, прям за руку веду, ну, что-то подправить. Поэтому, да, все здорово нам получается тоже, и у нас есть планы на то, что я уже вот как раз таки с тобой переписывался и говорил о том, что она фотографирует как раз, и мы можем делать макап-стор на эти, и у нас уже есть планы, чтобы заказать, что, какие фотографии сделать, и да. Бездоровно все получится. Окей, давай перейдемо до самого цікавого. Скажи, які зараз в тебе результати можеш глянути, чи може ти вже глянув? Наскільки ти продав тотал ну, з моменту створення магазину? Шістнадцять тисяч сто дев'яносто і Net Profit у нас получається дін Я подивився на момент, коли ти виграв ноутбук, те було дев'ять шосот. Це у нас був місяць назад. Ну, да, да, сейчас как раз чуть-чуть больше трех месяцев магазина, вот и получается 16 490 это sales и 11 813 это net profit. Скажи, по-первых, сколько продаж ты сделал себе в ноль, плюс-минус? Чуть, чуть больше там 100, но это я Просто потерял там контроль на какой-то момент, потому что столько заказов було і там робота була. Ну, больше ста сделал. Окей, і скільки зараз продажів в магазині? До коло 350. Тобто 250 у тебе вже із профітом. Да, да. Окей, скільки плюс-мінус ти зараз заробляєш в відсотках, можеш сказати, або може за цей місяць можеш сказати там скільки ти заробив. Я так еще не подбивал, конечно. але вот, но я тому що у меня сейчас іде средняя між усіма товарами где-то 4-5 доларів. профит с каждого айтема и я поставил себе просто цель до конца октября продавать в месяц тысячу айтемов соответственно это будет получаться 4-5 тысяч долларов вот после всех супер а в 500, как можешь сказать какие ты за профит ну, сложно будет мне кажется что это около 20-25 процентов Будет получаться. там просто есть айтемы, которые очень низкая цена, а есть товары, где которые очень высокая цена. Mm -hmm. и поэтому я просто взял среднее. Между ними получается, просто есть товары, где профит 12 долларов, а есть где 2,5 доллара. Поэтому я где-то просто среднее взял, это 4-5 долларов за э, товар, okay. будет, э, профит. Скажи мне, сколько ты, в общем часу сейчас времени на свой магазин? Ну, сейчас, потому что уже набрался опыта, э, я, наверное, скажу, что три часа в день, три-четыре часа в день. Потому что я помогаю с вторым магазином сейчас, вот, на листе новые товары. А так, ну, можно сказать просто, что я в августе почти не работал, вот, не делал никаких листингов, потому что было столько заказов, и плыл на результате того, что я работал до июля, когда был второй месяц курса, и я там уделял времени достаточно много. 5-6 часов после работы я удалял. ну поэтому мы видели такие результаты, наверное, потому что я по каждый день э, посвящал этому столько времени. Красава. Но в был просто, что я ничего, ни одного листинга не сделал на подделку, это это очень конечно обидно, потому что могло быть намного больше продаж сейчас в сентябре, но заказов было много и одному очень тяжело на самом деле это все делать сильно после работы там если есть, mm -hmm. случае, то, что еще из дома работы. Okay. Да, сейчас просто уже как Набрали опитую, понимаю, як заказ, як решать якісь ситуації з клієнтами. Окей, окей, супер. Зафіксували три години плюс-мінус зараз і початку десь шість годин на день. Можеш виділити один момент або декілька моментів, що тебе найбільше здивувало в цьому бізнесі, або можливо під час навчання? Наверно, простота, тому що в мене було представлення в бікомірсі, Ну, наверное, это надо рекламу настраивать там, на каких-то платформах, там, нужно большие капиталы. С одной стороны, я понимаю, что да, нужно свои деньги определенно вкладывать сейчас, там, э, ну, я знаю то, что, там, это период, там, три месяца, по-моему, да, на эти, чтобы, э, получается, как пробовать тебя эти, ты благонадежный магазин или нет, э, вот, но э, я даже не думал, что будет все равно настолько просто вот, общение с клиентами, то есть я выстроил определенную систему, определенный стиль общения с клиентами, и даже какие-то конфликтные ситуации мне удавалось сплавить, чтобы все хорошо разрешалось. Вот. И я не думаю, что настолько будет но ну, просто продавать прям вот такие товары, которые я продаю, вот, и люди будут покупать их. Вот. И вот Evergreen Миша, вот, и казалось бы там, что вот все занято, но люди приходят, люди спрашивают, люди покупают за такие деньги, и ты понимаешь, что можно больше. Но это поначалу, на самом деле, наверное, только вот это и немножко там какое-то сомнение закрадывалось о том, что, ну, ты ли ты все на курсе. Но на самом деле, по итогу, там было достаточно информации, которой было по просто посидеть определенное вот количество времени, и ну, можно было с этим разобраться. И вот поэтому я рассказывал о том, что мне казалось бы, ну, нужно, наверное, открывать новый урок, чтобы посмотреть что-то новое. Хотел быстрее начать уже с практики, открыть магазин, вот, она нас там подготавливает, то есть посмотреть информацию, чтобы не курить не сделать никаких ошибок, чтобы магазин не пострадал, вот, поэтому мне кажется, что, наверное, по поводу людей и чтобы они эту информацию все усвоили, наверное, с одной стороны, это правильная вещь, потому что, ну, Можна поспішити і наделать таких такий завод, що потім можна не розблокувати свої магазин. Да, да. То ми типа під... виділяємо місяць на навчання до відкриття магазину, щоб люди все обдумали, обдумали нішу, обдумали, що вони будуть продавати, і власне потім вже створювали магазин уже з гото... готової ідеї. Я себе, як это називається. Є стільки люди, які є талантливою, а є люди, які там убляють на времени, И у них получается вот, со временем, когда ты много времени уделяешь. Вот, наверное, я такой же вот во всем. Мне нужно просто много времени уделять, и потом оно будет получаться. Так, uh -huh. конечно. Было стрёмно. Я не знал, как это вообще все делать, смотря. Канову я только слышал. Я работаю в IT-компании, но Канову я знал просто, как будто этот софт такой существует. Никогда не думал, что буду сидеть делать листинги. Я а сейчас вот вчера я сделал 4 принта за 2,5 часа. Ну, совсем добре. Супер. Да. Дякую, що поділився. Скажи, чи був той момент, коли хотілося все кинути, і ти казав, нічого не працює, закидає її e комерс? Наверно, ні, тому що потім, коли виходили результати, коли я бачив, що людям подобається, люди писали там якісь отзивами, фотографії, були люди, які писували фотографії своїх дітей. писали, что у меня там столько детей. <laughs> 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 там, <где> то есть там длинные семейные ситуации, то есть там, общение какое-то с есть, смолтоки между ними, что-то не понимаю тематику товаров. То есть я не ожидал такого, то есть, ну просто такой стиль общения это в этом магазине был. Уже... Что сказали твои близкие, когда ты узнали, что ты пошел в e-commerce сферу? Особенно на самом деле так много людей не, не стараются вдаваться так подробности, расспрашивать что-то просто, там что-то как обычно делаю там в своем компьютере. Они так всегда я работаю в своем компьютере, всегда сижу, что-то делаю. Но вот потом, когда что-то мама увидела, просто помню, когда приехала, увидела какие-то там цифры уже э, на телефоне, я там что-то сказал, он говорит: Ну, может, и мне стоит попробовать, э, вот там, открытки какие-то подделать. Ну, вот. Но так вот результат, наверное, что я делился там, близкими друзьями, кто-то тоже интересуется, хочет попробовать там, запустить диджитал товары магазины. Вот. И с девушкой мы открываем второй магазин сейчас. Поэтому, наверное, это самый лучший результат. Мне кажется, что лучшего примера, чем человек, который чего-то продавился, наверное, нет. какие то там пустых разговоров, а ты показываешь цифры. Ну, вот. это тут сесть сперт свой вопрос до сейчас, когда ты просто там что-то делаешь, и результат. А тут за 9 хлоп дней аж. Ещё у меня останнє питання до тебе, э можеш виділити основні моменти, які допомогли тобі зробити такий результат, який ти зробив? Ну от, напевно, то, що я не ставив ставился не не ставился на задачу зарабатывать в первое время. То есть я делал все строго в ноль, все говорили как по курсу. и усидчивость, наверное, просто. То есть, если я понимаю, что что-то вот чуть-чуть уже начало работать, я понимаю, что эта тема уже не просто какой-то пустой звук, как многие курсы, на которых я некоторые был, вот, и она работает. И только я чуть понимаю, что она работает, я этому все больше и больше времени начинаю уделять. Вот, и да, в принципе, я вот то, что делал, уделял много времени этому, видел результат, и каждый результат меня вдохновлял на продолжение этого всего. И то, что было в последнем уроке на курсе, масштабировано, вот, это, наверное, подводит всех к результату, что нужно расширяться. Вот, потому что, когда есть результаты, ты хочешь только больше. Вот. И да, ну, вот то, что я писал всем в чате, в группе, о том, что, ну, когда я писал очень редко, когда у меня было время о том, что если у меня есть такие возможности, то есть я вкладываю деньги в магазин, это большая реклама до да, максимума на курсе мы говорили, что там нужно делать с рекламой, поэтому нужно прислушиваться. Вот. И я это все делал. Вот. В принципе, наверное, не сыграла со мной. Вот хорошая ситуация получилась, наверное, из-за того, что у меня было мало времени из-за работы, и у меня не было времени надумать себе, что какие-то свои пути, реализации чего-то, просто слушать то, что говорят на курсе. Вот. И я так строго двигался, и, наверное, получилось у меня чуть меньше косяков, чем у других людей, которые, которых, наверное, было больше времени что-то подумать и придумать. Ревью, конечно, куратора, то, что домашние здания отправляются, могут навести на правильный курс, исправить все ошибки, которые были. Вот, и ревью, конечно, у тебя, магазина, тоже, дала наверное, дало мне такое, сказать, Моментний момент, момент із правлення дало потому тому що я вирішив уходить трохи в сторону, і понятно чим. От і, ти мене якби вернув на ту дорожку, в яку я шоли получился результат. Дуже дякую тобі за те, що поділився своїми інсайтами, своєю історією. Це дуже цінно, тому що всі учні, які вже проходили навчання, які будуть проходити навчання, вони подивляться це інтерв'ю і все одно візьмуть для себе щось, щось. Цінне для себе, що допоможе їм власне реалізувати свої магазини і теж досягти результату. Ось так. Тому тобі дуже дякую. Це було супер цінно. До речі, ноутбук покажеш, чи ти з нього зараз званюшся? Я, я нього зараз, я просто в конфетні робіт з нього з фотографією там де ти можеш. Я там з колонки сім сижу. <плес> да, така ситуація просто доросло що. У меня есть топы, вот, и я понимал, что моя первоначальная цель была, может быть, не туртоп выиграть, хотя там были какие-то такие задумки и добиться тех результатов, которые добились предыдущие выпускники вот, то, что я хотел. А лэптоп стал приятным бонусом просто этого всего. И сейчас, на самом деле, я понимаю, что у меня не так много времени, если всем заниматься, и нужно какую-то операционную работу делегировать. А мне такой очень сложно делегировать. Я не такой человек, который так легко может делегировать, потому что у меня свои планы, свои видения есть. И мне надо этому учиться сейчас. Я понимаю, что, скорее всего, буду получать свою младшую сестру, она сейчас как раз еще учится в школе, да, и я как раз, скорее всего, пакет подарю, чтобы она работала на меня. <laughs> вот. О, и, прикольно. Наверное, это будет, да, хорошая, хорошая такая схема для меня, чтобы и человек вчера занимался, потому что никому, никому будет лишние деньги, вот, и, соответственно, конечно, я буду платить за это, и у меня будет инструмент для того, чтобы развиваться и работать. Ну, тобто ти можна стало приємним бонусом просто для мене. Звісно, по всіх податках трохи я ділс. Красава, все, дуже тобі дякую за інтерв'ю. Вийшло дуже круто. 100% змотивував багато людей Шу -шу. дійти до результату, не закинути на півдорозі. Ти красавчик, радий, що ноутбук попав тобі. Да, ти заслужено його виграв і. Ще раз тобі дякую за інтерв'ю. Тоді до зв'язочку в телеграмі. Окей, yeah. друзі, дуже дякую за перегляд цього інтерв'ю. Я впевнений, що це відео змотивувало багато людей. Можливо, піти в цю сферу, можливо, зробити ривок в цій сфері, включитись з новими силами в цю сферу. Якщо ви ще не в якомусь бізнесі і хочете себе спробувати в цьому бізнесі, то в описі до цього відео буде посилання на телеграм-бот, в якому можна дізнатися всі деталі навчальної програми. Все, всім дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео. シュッシ